Здравствуйте, уважаемые родители, мамочки, у кого есть маленькие дети от года до 3-5 лет. Мы сейчас вам покажем рецепт, который можно применять при простудах, гриппе, воспалении, небольших отклонениях, связанных с дыхательными органами. Берем редьку средней величины, черную. Сначала мы ее вымываем, при этом мы оденем перчатки. Одеваем перчатки обязательно. Вот. Включаем не очень горячую водичку, тепленькую, чтобы у нас смылось все. У кого есть щеточка, можно вымыть щеточкой. Вот такой щеточкой хорошо помыть и немножко опустив дальше в раковину. Помыв, даем немножко истечь. Обрезаем ножом часть хвостика, чтобы стояла лучше редька и не падала. И с другой стороны обрезаем. Потом промокаем ее салфеткой. Делаем углубление, то есть ямочку. Не очень большую, чтобы у нас было больше редьки и получилось больше сока. Вот таким образом мы вырезаем небольшую дырочку. Вот. Можно чуть больше. Если нож более острый, можно немножко углубить. Марина, вот. А внизу вы подрезали, чтобы она ровно стояла? Надрезаем немножечко, чтобы ровно стояла. Понятно. Вот она у нас стоит на ровном. Ага, и понятно. также ставим маленькую емкость для того, чтобы добавить туда серединочку меда. От зависимости ложки мед можно добавить от 1 до 3. Сейчас мы с вами найдем здесь мед, который мне надо еще взять. Так, берем мед и наливаем. Сейчас мы сделаем чуть. Если у родителей и больше редька, значит надо больше немножко ложечек меда туда. Вы будете 2, да? Да, мы сделаем 2 ложечки, потому что если сок редька пустит, он может выливаться через верх. Поэтому обязательно должно оставаться пространство, которое даст заполниться соком из редьки. Понятно. Так что до верха не надо наливать, надо, чтобы осталось пространство для заполнения соком редьки. И в таком положении мы ставим его вот так. Я читала в разных местах, что еще прикрывают той крышкой. Не надо, это не обязательно? Можно прикрывать, можно не прикрывать. Это не обязательно. Единственное, что нужно добиться того, чтобы редька стала размягченная и дала хороший сок. Тогда принимать по 1 ложке 2 раза в день или 3 раза в день. Желательно после еды, потому что у детей, у которых есть аллерген какой-нибудь продуктовой пищи, продуктам или к фруктам, обязательно надо очень осторожно принимать, потому что это не лекарственное средство, это не выписывают доктора, это народная медицина, которая испокон веков применялась на Руси. Самая главная реакция на какой-то аллерген. Надо быть очень осторожным, потому что мед это аллергенный. Окей, спасибо. До свидания, до новых встреч. Здоровья вам и вашим детям. Всего доброго.